интернет-плане люди, они после финиша все пошли смотреть свои результаты в интернет, и наша страничка пока висит. Мы даже не можем увидеть нашу бегущую строку, которая в режиме онлайн идет трансляция результатов. И даже мы, комментаторы, оказались в таком положении, что не можем пока объявить результаты. Все пошли в сеть, чтобы найти свои достижения, сегодняшние достижения на осеннем громе серии номер 6. Да, сегодняшняя серия, по-моему, проходит достаточно успешно. У нас установлен уже рекорд забега осенних громов. 1 час 7 минут и 39 секунд. 29 секунд, прошу прощения. Прежний рекорд побит на 11 секунд. Ну, благоприятная погода, хорошая компания. Что еще надо для прекрасного бега? И, конечно же, ваши улыбки. Один час 48 минут находятся участники на трассе. Большая часть уже закончили дистанцию. На финише все получают медали. Небольшой такой второй завтрак, скажем так. И все будут сейчас готовиться уже к церемонии награждения. Лидеры нам уже понятны. А мы напомним, что церемонию награждения мы начнем в 12:30. 12:30 там на подиуме, на Большой Поляне, будет проходить церемония награждения победителей, призеров нашего сегодняшнего полумарафона и розыгрыш призов, всевозможных призов по разным номинациям. В частности, мы разыграем 2 путевки на Амстердамский марафон, в рамках которого наши сегодняшние лауреаты смогут пробежать полумарафон, спонсируемый компанией Мизуна. На нашем неофициальном хронометре время 1 час 50 минут с момента старта полумарафона. Час 49, я не знаю, может быть, я просмотрел, час 49 должны были пробежать пейсмейкеры.
час 52 с момента старта. Финишеров у нас еще много. Видите, какая плотная еще такая атмосфера у нас в финишном створе. Нескончаемый поток, а это значит, что нас очень и очень много сегодня на 6-м осеннем полумарафоне серии «Гром». Преобладают красные майки, потому что это фирменная сегодня официальная майка 6-го полумарафона «Осенний Гром». Очень приятно, что вы в них сегодня побежали. Уверен, что эти маечки придают вам дополнительной энергетики. А вот и пейсмейкер, наша черная кошка. На результат, какой она бежала, на час 49, да. Катя Лицоева закончила дистанцию, но немножечко черная кошка, длинный хвост, она отпустила и чуть-чуть не уложилась в свой запланированный результат. Тем не менее, другие девушки за черной кошкой финишируют одна за другой. И даже группа поддержки. И даже с группой поддержки. Все здорово, настроение бодрое, улыбки на лице. Дорогие друзья, солнышко пробивается сквозь кроны осеннего леса. Еще не пожелтевшая листва пропускает желтые лучи. Нам сегодня повезло. У нас прекрасный праздник, прекрасная погода, прекрасные результаты. Я думаю, все вы сегодня получили огромное удовольствие от бега. А некоторые еще продолжают его получать. Вот растянуть это удовольствие. Да, это особое умение надо иметь. Здорово, здорово. Вот девушка такой шикарной форме, в юбочке закончила дистанцию. К сожалению, листать протокол, называть фамилию очень долго. Я прошу прощения, потому что когда бегут единицы, это просто когда вот такой напор бегунов на финише. Ну разве за всеми уследишь? Просто смотрим и радуемся вашим лицам и сожалеем, что мы не на дистанции. Прекрасный костюм, это что? Батискаф какой-то, да? Отлично! Целый аппарат, батискаф, погрузившийся в лес Мещерский парк. И он добежал. Этот батискаф добежал, на самом деле, может быть, называется по-другому. Может быть, мы потом позже подойдем и узнаем, как же называется этот оригинальный костюм. Кстати, сегодня все пейсмейкеры бежали в оригинальных костюмах. Там был и... черную кошку мы сейчас упоминали. Был какой-то стелевар, рабочий стелевар, был и волшебник, был и Зора в очках, в шапке. Вот еще, видите, вот, по-моему, как раз Зора и бежит один. Да, и да. И по Бекман, кого только сегодня нет. И Буратино был. Так, нам удается несколько результатов еще огласить. Павел Гераськин, час 52:16. Федор Соснов, час 51:22. Валерий Лившиц, час 52:02. Алексей Комиссаров, час 53:43. Василий Лотарев, час 52:23. Антон Коновалов, час 52:30. Так, результат уже ушел. Сергей Рябцев, час 53:45. Юлия Трухина, час 54:11. Надежда Кузнецова, час 54:09. Наташа Жантиева, час 53:03. Вот такие результаты нам удалось отловить в интернете, и мы их огласили. Ирина Елисеева, час 54:15. Михаил Овчинников, час 54:06. Илона Марушенко, час 55:16. Джузеппе Соломони, час 54:44. Наталья Кубашова, час 53:35. Сергей Рябцев, час 53:45. Юлия Трухина, мы уже говорили, час 54:11. Наташа Жантиева, мы тоже объявляем, час 53:03.
Владимир Щетинин, час 54-55. Ксения Смеркис, час 56-06. Алексей Воробьев, час 54-45. Александр Юрчак, час 55-26. Ариф Алиев, час 55-55. Артем Исаев, час 56 ровно. Юлия Рожнова, час 56-17. Евгения Ольхова, час 55-42. Александр Воронин, час 55-13. Юлия Володина, час 56-09. Юлиан Зенченко, час 56-01. Михаил Вельчев, час 57-19. Людмила Батаева, час 55-14. Виктор Кабаков, час 56-29. Уже без нескольких секунд 2 часа, как трасса открыта, как открыт наш забег, а поток финишеров не редеет. Это радует, что сегодня так много участников сегодня на дистанции. Некоторые результаты очередные. Руслан Абдышев, час 58-20. Павел Какаев, час 58-35. Батима Ермакова, час 57-04. Руслан Абдышев, так мы уже называли. Александр Ли, час 57-29. Юрий Рудаков, час 57-35. Рада Мамедова, час 57-35. Татьяна Васина, час 58-47. Владимир Яровой, час 58-11. Сергей Еремин, час 58-55. Дмитрий Лопухов, час 57-20. Наталья Шувалова, час 59-01. Сергей Воробьев, час 57-49. Анна Аносова, час 58-16. Андрей Колпаков, час 58-04. Юлия Зубова, час 59-07. Мария Антошина, час 58-07. Дорогие друзья, за 2 часа перевалил наш хронометр. Один из старейших бегунов, участвующих в Украине, Москва, ему 75 лет уже, показал прекрасный результат, час 59-30. Алексей Андреевич